Знаешь, зачем стоматолог стучит по зубу? Это не просто проверка. Пара легких ударов, и врачу уже понятно, где проблема. Здоровый зуб звучит звонко, почти как стекло. А если вокруг корня воспаление, звук становится глухим, будто по дереву. Это знак. Рядом с корнем может быть воспаление, а с нервом внутри уже не все в порядке. Это нужно подтвердить снимком. Если при легком постукивании ты вздрагиваешь, это типичный признак острого воспаления, того самого периодонтита. И вот что мало кто знает. Стучат не по одному зубу. Врач сравнивает реакцию, потому что важен не сам звук, а разница между здоровым и подозрительным зубом. Это быстрый тест, который показывает, нужен снимок, лечение или можно понаблюдать. А у вас когда-нибудь болел зуб при постукивании?